Нагородили, а потім відібрали авторитет України не дозволяє відстоювати олімпійцям свої нагороди. Про це заявила легкоатлетка Людмила Юсипенко, у якої відібрали бронзову медаль на Олімпійських іграх. Доброго дня, Людмило. Ради, раді вас вітати в редакції газети Старий центр. Нам і нам також дуже приємно. Вийшло навіть з корабля на бал. Ви не встигли повернутися з поїздки, а вже вас запросили на відеоінтерв'ю. Людмила, вы багатоборка, точнее, семиборка. мы борка. Навіщо тендитній дівчині таке навантаження в 7 разів більше? Ну, как бы, отдельные виды меня не привлекают. Просто в семиборье входит много видов, которых мне нравятся. Мне только, как бы, хуже. Ну, те, которые хуже у меня получаются, как бы, я не сильно их и люблю. Это 800 метров и ядро. Так, ну я з ядром тільки в цьому году більш-менш почала налажуватися, а 800 якби Ну, це вже останній вид, його ніхто не любить, напевно. А так я люблю бар'єри бігати, ну, люблю всі види, крім його. Ну, на наступний год будемо підтягувати, працюємо над цими. Я думаю, що все буде хорошо і полюблю повністю вже самногобоя. Ну, мабуть, вже є вид, якому відчуваєте ви себе на коні, а в якомусь хотіли покращити свої результати. Ну, в этом году у меня было два личных рекорда. Я побила рекорд на Олимпиаде в Лондоне. Барьеры по личному пробежала. Это насколько ну, на секунд на сотую, на одну сотую, даже полторы сотых, да, вот, пробежала барьера быстрее. И сейчас вот приехала с турнира во Франции, я метнула копье на 4 метра личного, личного рекорда. Яка для вас за рахунком была Олимпиада в Лондоне? Первая. Это перша. Да, в Пекин мы не попали. У нас было четыре человека и так сложилось, что на три места четыре человека. Вы готувались, вы Я готовилась, да, У нас был еще там отбор. Мы вдвоем с девочкой отбирались, ну, решали, кто будет ехать. У нас одинаковые результаты, то есть нам сделали соревнования на республиканском стадионе, мы вдвоем с ней выступали полностью много боя. Ну и как закончилось? как проиграла чуть-чуть, буквально там. Хотя, ну, как бы я чемпионка, я два раза норматив повторила, чемпионка Украины, но я не поехала. И, и чем вы потом занимались? Дальше готовилась, я еще поехала после этого на старт, да, расстроилась, все, обидно было, но руки не опустили и занимались дальше. А расскажите, Людмила, что сталося 4 серпня в Лондоне? в Старших вуст, чтобы не знать, как не что же сталось? 4 числа, как бы, ну, мы, я записи лично не видела. То есть у нас на 800 метров мы начинаем бежать каждый по своей дорожке. Нам дается дорожка и 100 метров в гараж мы пробегаем и сходим на одну линию. И как сказали сначала судьи, что она заступила, потом наступила на линию, на внутреннюю линию. Если бы она на внешнюю наступила, то Ей бы не считалось фолом, а так она наступила на внутреннюю линию к себе, то есть, ну, к девочке, к той. То есть считается как бы это нарушением. Нас на Европе за такое снимали. А здесь как бы они сначала сняли ее, а потом, когда смотрели видео наши представители команды и России, то есть сказали, что было нарушение, все, а они сказали потом, что это вообще не ее нога была. То есть вообще в итоге никого не сняли. Вы уже раскуливалась, расстроилась после того, как забрала забрали вас медаль. А, ну, в принципе, я настраивалась, то, что я проиграла там на 800 метров. Просто мы быстро начали. Для меня там был быстрый очень. Ну, я хотела, мне впервые в жизни хотелось бежать. И как бы я, ну, не хватило чуть-чуть, сильно такой стояк поймала, что я просто ни руки, ни ноги, не Деревянные уже. <laughs> Они уже не хотели не бежать, ни, ни вообще ничего. И когда добежала, я поняла, что как бы, уже четвертая. Там пару очков, но я проиграла. И долго не высвечивались результаты, потом в итоге высветились, и немки не было среди трой ну, в тройке не было. И смотрю, как бы я третья. То есть я расплакалась все, эмоции, все. А потом уже на, на финише, когда мы шли в. Э, реструм, то я посмотрела, что немка начала разбираться. Начались разборки, почему, за что, и в итоге ее сняли. О, ее как бы сняли сначала, потом уже обратно вернули и не объяснили почему, хотя должен был рассматриваться этот вопрос полчаса. У нас буквально 10 минут. Мы стояли, у нас уже построили на награждение, то есть стояли девочки с медалями уже, все, мы возле двери, вот я за дверью, был как бы ну, там прозрачная дверь, и все. Знову протести і знову не на користь України. Людмила Йосипенко втратила бронзову олімпійську медаль, яку здобула завдяки дискваліфікації суперниці у семиборстві. Вирішальний день змагань киянка розпочинала четвертою у загальному заліку, вдало стрибнувши у довжину та жбурнувши спис на майже 50 метрів. Людмила прогресувала до третього місця. Втім, хитку перевагу над низькою конкуренток ще потрібно було захистити у фінальному забігу на 800 метрів. Сенсації у некоронному виді Українки не трапилось. Йосипенко відіграла позицію у литовки QV, втім втратила від. Разу дві занадто далеко відірвалися росіянка Тетяна Чернова та Лілі Шварцкопф. Надію на подіум все ж повернула дискваліфікація німкені, яку звинуватили у завчасному паратинні лінії своєї доріжки. Однак представники Лілі відстояли медаль завдяки вдалій апеляції у підсумку Йосипенко четверта, третя Чернова, Шварцкопф з боями друга золото ж до втіхи трибун Лондона виборола головна фаворитка британка Джесіка Еніс. Ми, ми можемо сказати, що Україну просто нагло посунули. Так. Ну, это если бы это был единственный случай, так я, я вам, не первая. Вам не обидно, так. Я не первая. Ну, как бы. Она мне так бы обидно было, если бы не давали, ну не высвечивали тогда. Ну, я понимала, что я четвертая. То есть я, я проиграла чуть-чуть, но я проиграла. Но когда вот так вот делают, это, конечно, не очень красиво. Люди, чи можемо ми сказати, що в Лондоні до нашої країни ставилися дещо прискітливо і були налаштовані проти українців через негативну інформацію про стан справ у нашій державі, зокрема через політичну ситуацію? Чесно, як ну, 100% я не можу сказати. Ну може, десь то оно і Тобто, Я не знаю. Просто на, у нас в спорті треба бути на голову сильніше, щоб не було ніяких вопросов. Это вот единственное, что я могу сказать. Надо просто выходить и показывать свое, чтобы не было таких нюансов. Перед стартом, как вы стояли, какие почуття были? Вы подивились на своих суперниц и что подумали? Думали тогда вообще хоть что-нибудь? Вообще, как бы я не надеялась, ну, мы, я знала, что я хорошо готова, но я не надеялась на такой результат, как бы очень, ну, и то можно было бы лучше. У меня просто, ну, как бы мало времени было после Европы, мало времени було для підготовки. Ми практично там розминались і там такое, что там по чуть-чуть и -чуть, всё. Там місяць, даже менше місяця було времени. А як ви взагалі готуєтесь до змагань? От що складається ваш день? Розпорядок ваш денний. Де? Якщо на зборах весною, то у нас, ну, у мене лично три тренуровки. Это зарядка з 7:00 утра до 8:00 там на пляже, вот, ну, на піске там попрыгать, там пресс прокачать такое. Размяться, по да. Прихожу завтракаю и через час-полтора часа уже как бы иду на, на тренировку нормальную, где много-много работаю, потом прихожу после там два часа два с половиной, в зависимости от работы, потом иду э, обедаю, отдыхаю тоже два часа там, или три и снова на тренировку. У вас рацион харчувания кисведибранный? Да. Ну, є дієта, тому що все подряд кушати не можна. А що не можна вам зараз їсти категорично? Ну, Хо але хочеться. Кока-колу такого плану, чіпси такого. Плана, чипсы, такое. Ну, хоча іноді хочеться, іноді дозволяю, как бы, ну, тоді, коли ну, не перед соревнованням. А що вам найбільше подобається із страв? Що ви любите їсти найбільше? Я взагалі люблю дуже сладке, але не мені сладкого не можна. Але хоч інколи їсти? Ні, я їм. Ем. От їм ем десь... За месяц до соревнования потом как бы меньшее количество, И потом за три дня до соревнований начинаю кушать, так, по чуть-чуть, да. Начинаю. А сами дома не выпекаете ничего? Печу, пеку. То есть кто, если Вам не можно? Не, ну, для парня пеку, то есть. Ему подобается то, что Вы готовите? Очень. Ну, я просто, у меня мама тоже печет торты, там, пирожки, такое. Я люблю готовить. Ну, просто времени вообще в обрез. Скажи, будь ласка, а за какие кошты вы тренуетесь? Где зар... вы сейчас тренуетесь? В Браварах. Я на стадионе. но ну, когда по сборной есть у нас э, сборы, то нам все оплачивает как бы, сборная Украины. Но у меня такая ситуация, что я прошу помощи других тренеров. Как бы у меня одна тренерша. И надо с людьми как бы, там, работать, подтягивать вот ядро, например, да, там, барьеры, длину, как бы, ну, она, каждый тренер по многоборе не, не может в идеале знать технику каждого вида. Это очень сложный вид на самом деле. И там просто надо помощи с другой стороны спросить. Как бы, человека, который или же сам спортсмен, который хорошо выступал, или же профессионал в, в отдельном виде. Если это ядро, то подойти к, ч... к тренеру по ядру. А так, и это все со своего кармана просто. Скажите, на что же вы выбрали такие складные вид спорта? Можно было что-то полегче? Мне нравится, очень сильно нравится, потому что в одном виде там попадешь, не попадешь. И там, вот, например, я не могу выделить из вот с пяти видов, да, вот я не могу единственный вид выбрать. Потому что мне нравится там на барьерах, да, вот у меня сегодня пришла, у меня настроение барьера есть побега, да, там, я завтра приду, мне копье хочется пометать. То есть такого плана. А когда приходишь, вот это одно и то же, одно и то же, у нас разнообразие, и это просто заводит. И на соревнованиях два дня, вот, ну, многоборцы как бы по два дня проводят, это просто дружная семья. Интересный вид, и за счет каждого вида, вот, например, там барьеры там слабые, высота сильнее. Можно ну, и, играть вот этими всеми... Ну, очками, то есть ну, набирать в этом виде, там, ну, который слабый, да, я там проиграю сопернице 40 очков, на другом виде я у нее могу играть 60 очков, а в одном виде этого никак. Вот ты пробежал, все, пробежал. Ну сам, сам по себе вид очень красивый. А скажи, будь ласка, про ритный ягодин часто згадуєте? Ну... и чи вважаете вы себе проворченко, или еще все-таки я... ягодинчанкой? А я даже не могу сказать. И не могу сказать, что и Браворчанка и Сегатина тоже не могу сказать. Ну, редко бываю дома, потому что... Там... А Кто там у вас залышился? Ну, у меня мама, папа, брат, женой там племянник, ну, там вся родня как бы. Часто бывает, в гости? Mm -mm. Очень редко, потому что я здесь редко нахожусь в браворах, вот, когда там отпуск нает дома. А так у меня просто сезон начинается в феврале, заканчивается в сентябре. Вот у меня сейчас неделя отпуска. И я ну, снова там на реабилитацию еду, на восстановление там, такого плана. А потом у нас с ноября месяца уже начинаются сборы, то есть подготовка уже на зимний сезон. А к родителям ехать на один день смысла нету. Ну так, увидеться на 10 минут, то есть на день поговорим, ну, иногда они ко мне приезжают. Скажи, пожалуйста, а кем мечтали стать маленькая люди, если Я, я со спор... в спорте со второго класса. А я случилось, в спорте с другого класса? Ну, у нас просто как не из богатой семьи, то есть мне нравилось. Сначала я на танцы пошла, но у нас там случился такой маленький нюанс. Радиолу разбили, и мы все, уже нету. Еще на пластинках была эта радиола, и распался кружок. А потом я перешла в другую школу, и там, ну, там детская легкая атлетика, там игры, все вот это. Ну классно, там все, бегаем. Зато на уроке как бы ну, то прогуливали, то там соревнования, то еще что-то. Потом у нас тоже там у тренерши случилось горе с дочкой, и тоже она ушла, а у нее муж волейболист. Я перешла на волейбол, пять лет занималась волейболом, и как бы уже тоже там с командой проблемы были. Сначала на волейболе, потом пошла на тренировка по волейболу после уроков, потом легкая атлетика, и потом еще там футбол был. То есть я вот так вот со школы потому что не хотелось идти домой. Там. Меня никто не понимал, как, бы, как это ну, бегать, там, прыгать, как это может нравиться. То есть... А подруги в школе были? Есть, ну, были, и вот мы до сих пор общаемся с этой девочкой, то есть... Ну... Окремо только вас разумели, так? А ну, вот мы с ней с первого класса в одной школе учились, перешли в другую школу, за одной партой сидели. То есть сейчас как бы, это единственный человек, с кем я там общаюсь. У спорта, я разумела, вы не постинь, вам все хочется изменивать, а в жизни? Не, домосед. Ну, то есть, ну, иногда там можно выйти, там, куда-то погулять, а так пытаюсь сидеть дома, потому что нету, нету сил. После тренировки выходишь, приходишь домой, хочется покушать и лечь сразу на кровать. А чем, кроме спорта, еще захоплюетесь? Есть какие-то захопления? Времени нету просто. У нас, ну, там, то туда поехать, там надо, то на массаж там, в Киев поехать, то еще куда-то. То есть постоянно в движении. Иногда бывает, что с тренировки прихожу, еду в Киев на массаж, потом приезжаю сюда, сразу тоже на тренировку. Вот. Угу. Постоянно а... в движении. Скажи, пожалуйста, на вашу думку, в Украине належно определяют увагу, наприклад, лекиатлети? Мало, очень мало. Мы вот были во Франции, за первый день было 10 тысяч зрителей, хотя на стадионе одна трибуна на одной стороне. Там буквально, я не знаю, сколько туда поместится людей. И реально по кругу, вот стадиончик, как бы в городке, ну, такой маленький парк, домики стоят, все и людей столько, люди платят за это деньги. Им, ну, они приходят туда, там билеты покупают. То есть до такой степени люди увлекаются легкой атлетикой, что автографы берут. У нас, к сожалению, почему-то такого нет. У нас когда-то проводился Кубок Европы, когда ну, там 8 стран было по девушкам и 8 по мальчикам. Это по многоборью Кубок Европы. То есть зрители только тренера, все. Нету больше, это в Ялте курортный город, то есть. А на какому спорту, на вашу думку, наибольше определяют уваги и чему такая неравнозначность? Не знаю, футболу очень много наших нашего... футболу очень много внимания и я не знаю почему так. Как бы в легкой атлетике интересно тем, что каждый сам за себя борется. А команда, ну в принципе команда есть команда, но тоже как-то несправедливо для футболистов стадионы строят все а для легкой атлетики построили стадион там оно, там то там резина вздулась то еще что-то то есть тренироваться негде мы приезжаем за границу там какой-то университет там условия для тренировок лучше чем у нас на том стадионе что мы тренируемся взять даже наш стадион где просто вздутая вся резина то горбами и когда народ приходит, там пьет, курит семечки и еще не выгонишь их оттуда, то он не охраняется, ничего, то есть нет условий и на это никто внимания не обращает. А чего, на вашу думку, не выстачает в, спорт... в спортивной сфере Броварил? Чего тут не выстачает? Нет базы, хорошей базы, хотя вот, самая, самая отличная база, когда есть стадион и рядом Манеж, когда дождь, можно зайти внутрь, да, тренироваться. Тут отлично, тут ее отремонтировать вообще супер бы было. Никуда не ездить не надо, да, там, ну, иногда, как бы, на море ездить надо, там, в горы, морской воздух, это, ну, надо нам. Но, когда приезжаешь, почему-то, вот, нигде больше нету, как вот у нас. В Харькове есть, там, ну, там, стадион, э, манеж стандартный там, 150 или, 100, или 120, там, метров по кругу, и там столбы, ну, колонны стоят. У нас идеально. В Киеве тоже, там, стадион, ну, манеж и стадион, там, чуть дальше, конечно, но тоже такая же резина и... У нас нема, нема господаря у нас, так? Да, ну нет. Нету финансирования, как бы сказать. Почему, Почему не знаю? Хотя легкая, легкая атлетика, как бы сильные все. И нету принадлежащего внимания, легкой атлетике, если вот так вот. Хорошего внимания, потому что что-то у нас так в стране заведено. Футбол и все. Людо, днями ви повернулися з престижного міжнародного турніру, який називається Світовий виклик з легкоатлетичного багатоборства». Він проходив у Франції. Угу. Ну і повернулися ви і не з бронзовою, не з сріблом, а повернулися навіть з золотом. Що стало вашим виграшним, виграшним конем? моє, я полічному не вітала і це того. Я йшла четверта або лікаря на Невеличка компенсація за Олімпійські ігри. Українська семиборка Людмила Йосипенко, у якої нагадаємо, ледь не перед церемонією нагородження відібрали бронзову медаль Олімпіади у Лондоні. Зуміла тріумфувати на останньому цьогоріч етапі змагань світового виклику під егідою міжнародної легкоатлетичної федерації. Після п'яти вправ Йосипенко посідала лише четверту сходинку. Однак зуміла ворватися в лідери завдяки метанню списа. Результат 55 метрів, 64 сантиметри став не лише особистим рекордом Людмили, але й потрапив до десятки найкращих китків семибороку. Історії. Зрештою, показавши непоганий результат і у вирішальній дисципліні бігу на 800 метрів, Українка зуміла втримати перевагу над господаркою змагань Антуанетою на та срібною призеркою Олімпіади в Афінах, Аустрою острою скуйте. не вважали, потому що після Олімпіади було тяжело восстанавлюватися. сезон такой, спочатку один личный рекорд, потім була маленька там травма з ногами. І ми поїхали на Європу, не тренируясь. Восстанавливались масажами, тому що очень сильно ноги болели. И приехали после Европы, как бы тоже там тренировались, как бы, чтобы успеть подготовиться к Олимпийским играм, да. И на Олимпийских играх вот этот весь скандал, все вот это вот пресс-конференции после мотания, мотания, мотания. То есть я приехала на разминках там была, разминалась и все. И как бы я, конечно, я не ожидала от копьё, что я метну. Я могу метать, я знаю это, ну, просто у меня тренер, как бы, он ну, не сильно разбирается. Мы вызывали другого тренера из Днепропетровска, чтобы нам ставили копье. Технику на копье. И не знаю, так получилось. Может, что расслабилось, конец сезона, но... Добро, если бы не было бы копье, то другим бы... Би... Mm -hmm, Где-то четвертое, пятое было Тобто то, на золото ви не розраховували. Ні, Якщо їхали в Лондон, то пригадую, ви казали, що їдете по золоту, да. були ціленаправлені, направлені, а тут навіть не сподівалися. Ні, ми їхали би, на отдых виступати, тому що ну, сложно. Норський сезон дуже... вид, вернее, і сезон дуже длинний, і сложно вже этот старт там... готовиться, которые треба бути в Кубку Мира, там, в восьмерку попадати. Есть, а именно... каким чином вы попали в Францию, на этот световый вызов? А мы каждый год ездим. Это считается в мае месяце и в сентябре месяце, это два таких старта престижных, где как бы маленький мир считается. Все, вся элита многоборья собирается там. У кого, кто входит в мировую десятку, двадцатку, то есть это у нас соревнования такие. Вы там знакомы с багатьма известными спортсменами? Можете ну... попалить с дружбой с кем-нибудь? ну, с Черновой, как бы общаемся, с Таней, как бы, ну, со всеми, ну, кто русскоязычный, понимаю, просто проблемы с английским. А вот сейчас, вот последний год, как бы общаемся тоже еще с француженкой Наной, которая была второй здесь во Франции. Так, ну, проблема с языком, как бы. Барьер языковый. Да. Люда, я знаю, что вы э, навчаете, навчаетесь сейчас на заочном отделении Тернопольского экономического университета, да. так? Ви в майбутньому хочете стати банкиром? Получиться. Я зараз, ну, не знаю, з чим связать свою жизнь еще. Я пока в спорте как бы задумываюсь иногда, чим буду займатися, но пока еще думаю, що рано об этом думати, хочу ще на Олімпіаду на следующему. Ну, не думали б, що після завершення спортивної кар'єри все ж таки будете займатися бізнесом. Ну, і якщо будете, то яким от ви б вибрали? Вы знаете, сейчас очень тяжело сказать, потому что экономика туда-сюда, да, нестабильная, и она очень сложно ответить. Занималась бы, ну не знаю, может кафе какое-то бы открыла там, или может кондитерскую. Ну что-нибудь в этом роде, ну маленькое. Такое. Ну, сначала посмотрела бы, ну открывала бы в броварах, может быть. И посмотрела бы, чего не было, там бы уже решали, что Люда, у вас есть властная автивка, автомобиль. Нету. Нету. Немает? Мриеты? Хочу. Очень сложно без машины, потому что все дела как бы решаются в Киеве, а на метро. А яку бы автику хотела? Гольф. Каты. А квартира есть у вас? Ну, типа есть. еще недостроенная. Скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюсь, вам обіцяло керівництво подарувати квартиру і хто особисто вас вразив на Олімпійських іграх? Ви знаєте, я переживав, як кажуть, і була інтрига в кожному виді спорту. Але найбільш захоплюючі були інтриги це легка атлетика. І зрозуміло, що наші вихованці, вихованці броварської школи вищого спортивного майстерства це Єсипенко, Людмила і ПГД е, Наталія, які зайняли четверте місце. Ви знаєте, я своїх олімпійців проважав на олімпіаду, і зрозуміло, що після повернення ми будемо зустрічатись і будуть цінні подарунки, ми будемо чесувати і. Я вже сьогодні це вам скажу, що і Єсипенко Людмила, і ПГД Наталія получать від адміністрації ключі і ордер на квартири. Вони вихованці броварської школи. Я знаю, що вони проживають у броварах і мріють остатись в броварах. І для нас буде це честь, щоб ці дівчата не уїхали з Київської області. Подарили. ну то навіть що просто дом не достроїли. Там закінчується стройка. пока еще, но все равно туда заселяться нельзя, потому что новый дом куда-то. а, это приватный будинок, чи это квартира, как? не, квартира, квартира. квартира, да? Так? да. Угу. Двух-, трех, трехкомнатная. двухкомнатная, ну сегодня смотрела. то, как <laughs> <як> вам сподобалось? <laughs> маленькая, просто у нас вещей у спортсменов много и ну для начала такая нормальная. то вы уже скоро с Броварей переедете в Киев? нет, она на бровары дали. а, Бровара дали? Он як? Угу. Ну, я. Ну, мне Киев просто не нравится, я не хочу ни в Киеве, ни где. Вот мне Бровары больше всего нравятся город. А чем вам наибольше подобается місто, наше место и уже и ваше место? И где вы наибольше любите отдыхать а в парке? в парке. на площади, как бы посидеть там, да, вечером, когда тихо. В Киеве просто суетливо, ну, суеты много, и людей, машины, вот это все. Когда в метро заходишь, толкучка, это все. А... Я хотела родителей сюда забрать, но пока не получается. Лю Людо, а на кого вы в жизни ревняетесь и кого вы боитесь? Равняться, не знаю. Сама на себя равняюсь. Учусь на своих ошибках. Больше всего. Бояться не знаю. Боюсь, наверное, остаться одна или как, не знаю. Но хотя. Скажи, пожалуйста, а каким должен быть человек, чтобы быть рядом с такой вот сильной женщиной, как вы? Такой, как мой парень. А у вот... меня просто, наверное, домоседом ну, такой спокойный, потому что я как бы... Ну, вот в одной компании я себя, по, ну, как, как ко мне относятся, так и я к отношусь. Просто не люблю людей, которые врут и оно сразу заметно, когда человек лицемерит, а когда нормальный человек общается, где где кто как. ну у меня как бы я мало общаюсь, потому что ну, постоянно тут в разъездах и общаюсь только там такие люди, которые ну, ну всегда мы как бы рядом. там мои как сказать подружки ну, по группе, да, там девочкам одногодки, как бы с ней мы общаемся больше всего, да. И вот одноклассница, как бы там, а так в основном есть друзья, но близких друзей таких сильных нет. Ну, ума, кум и все. А вы своего хлопца до спорта не, не долучаете? Он ну, для себя, как бы, он занимается, поддерживает себя в спортивной форме. А так... Скажи, будь ласка, вам не доводилось в житті відстоювати, от скажем, свою честь, можливо, життя? Кулаками. А, ну, было один раз, ну, там свой нюанс был как бы такой. Ну, там не то что дрались, а потолкались и все. Но это было еще в интернате училось. так чуть-чуть. А чье у вас мрее люто и яка? Есть. Хочу, чтобы была квартира и машина и семья нормальная. Главная семья, там, я думаю, что... А нормально в вашем разумении это что? Яка это должна быть нормально? Крепкая, дружная. И сколько там должно быть деток? Хотя бы один. Просто сейчас, на данный момент, это, ну... Только в спорте. Не хочу просто детей пока в спорте. Очень тяжело с детьми ехать там на сборы, тренироваться. Восстановление очень тяжелое. А так... Для начала семью крепкую, крепкую, крепкую. Для семьи надо же... койта дом. На це в наше врямє дуже складно заробитися. Людо, ми вам вдячні за інтерв'ю і бажаємо вам, щоб ваші мрії, які стосуються вашої міцної сім'ї, будинку, діток, щоб вони у вас влися. Спасибі вам велике. І вам спасибо. спасибо Громна